В смысле? Ну помнишь, я на Nokia снимала, еще и умудрялась переворачивать. Я без понятия, как на твоем говно-телефоне снимать видео. Проверил. Горит. Фух. Ты знаешь, сколько он стоил? У меня столько денег нету. Сколько он стоил? Догадываюсь. Пентагон. Чуть-чуть подсушим дрова. После поездки в Вашингтон только так можно складывать дрова и сушить. Ну давай, складывай последний вон туда. Ну что за не до Пентагон? Ну я просто здесь тепло шло. Ну потом, сейчас мы зафиксируем Пентагон, а потом...